Готовый дом с ремонтом в поселке Индустриальный, подходящий под семейную ипотеку. Это 120 квадратов, это 2 изолированные комнаты на первом этаже, санузел и, естественно, большая кухня-гостиная, где уже установлена кухня и встроенная техника. Из кухни у нас есть выход на террасу. Терраса у нас уже остеклена. Здесь также у нас установлены сплит-системы, охрана и видеонаблюдение. На втором этаже это 45 квадратов свободной планировки.